секунд, чтобы понять, это правда. Встреча, взгляд, вдох. Больше никого искать мне не надо. Знаешь, ведь я тебя себе вот так представляла. Просто жила, просто знала. Знала, ты придешь, как огонь в мои замерзшие руки. Знала, вдруг дождь сменит дико надоевшие вьюги. Встреча, взгляд, вдох, словно ничего не существовало, ничего до. Я тебя люблю, и ты должен знать, я даже не